Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Покаетесь, мимом слестоки, аще леностно и ныне поживу. Муцы повинен есим, но дашь мне исправление едини благий Божий, и помилуй мя. Тучами подашь Христе слез. В поста красный день, я когда восплачу, и омыю скверну я же от сластей, и явлюсь о тебе очищен, и к досудье с небесе, и маше прийти, Господи, судите человеком, яко судья и праведник един. Придите усердно, твердое оружие поста имущее, яко щит, всякую кознь прелести вражия обратив, верный неопалим,
сладостьми страстей, ни огня искушений убоимся, ими же Христос человека любит, почестьми терпения венчает нас, тем же содерзновением молящийся, преподнем зовущий, просящий мира и душам нашим велия милости. Святые, святые, слава бессмертного Отца Небесного, святого блаженного Иисусе Христе, пришедший на запад солнца, видящий свет вечерний, во имя Отца, Сына и Святого Духа Бога, достойный сила все времена, как быть и глаз и преподобными, Сыне Божий живо дай, тем же мир тебя славит. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Прокимен глаз шестый. Господне, спасение на людях Твоих, благословение Твое. Господи, спасение на людях Твоих, благословение. Господи, чтося умножишься с туждающими. Господи, спасение на людях Твоих, благословение Твое. Господне есть спасение. И на людях Твоих, благословение Твое. Бытия чтение. С 1 по 13 стих 1 главы. «Вначале сотворил Бог небо и землю, земля же была безвидна и пуста, и тьма над бездной, и Дух Божий носился над водою. И сказал Бог, да будет свет, и стал свет, и увидел Бог свет, что он хорош, и отделил Бог свет от тьмы, и назвал Бог свет днем, а тьму ночью, и был вечер, и было утро, день один. И сказал Бог, да будет твердь посреди воды, и да отделится она, отделит она воду от воды, и стало так. И создал Бог твердь, и отделил воду, которая под твердью, от воды, которая над твердью, и стало так. И назвал Бог твердь небом, и увидел Бог, что это хорошо. И был вечер, и было утро, день второй. И сказал Бог, да соберется вода, которая под небом, в одно место, и да явится суша, и стало так. И собралась вода под небом, в свои места явилась суша, и назвал Бог сушу землею, а собрание вод назвал морями. И увидел Бог, что это хорошо. И сказал Бог, да произрастит земля зелень, траву, сеющую семя, породу и по подобию ее, и дерево плодовитое, приносящее породу своему плод, в котором семя его на земле. И стало так. И произвела земля зелень, траву, сеющую семя, породу и по подобию ее, и дерево плодовитое, приносящее плод, в котором семя его по роду его до земле. И увидел Бог, что это хорошо. И был вечер, и было утро, день третий. Причтение. Притча Соломона, сына Давидова, царя Израильского, чтобы познать мудрость и наставление, понять изречение разума, усвоить правила благоразумия, правосудия, суда и правоты, простым дать смышленность, юноше знание и рассудительность, послушает мудрый и умножит познание, и разумный найдет мудрые советы, чтобы разуметь притчу и замысловатую речь, слова мудрецов и загадки их. Начало мудрости – страх Господень, доброе разумение у всех входящихся им, а благословение к Богу – начало разумения. Глупцы только презирают мудрость и наставление. Слушай, сын мой, наставление отца твоего и не отвергай завета матери твоей, потому что это прекрасный венок для головы твоей и украшение для шеи твоей. Сын мой, если будут склонять тебя грешники, не соглашайся. Если будут говорить, иди с нами, сделаем засаду для убийства, подстережем непорочного без вины. Живых проглотим их, как преисподняя, и целых, как
нисходящих могилу. Наберем всякого драгоценного имущества, наполним домы наши добычею. Жребий твой ты будешь бросать вместе с нами, склад один будет у всех нас. Сын мой, не ходи в путь с ними, удержи ногу твою от стези их, потому что ноги их бегут к козлу и спешат на пролитие крови. В глазах всех птиц напрасно расставляется сеть, а делают засаду для их крови и подстерегают их душу. Таковы пути всякого, кто алчит чужого добра. Оно отнимает жизнь у завладевшего им. Премудрость возглашает на улице, на площадях возвышает голос свой. Сподоби, Господи, вечерцы, без греха сохранитесь она. Благословен есть Господи, Божий Отец наш. Хвально и прославлено имя Твое вовеки, аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, яко же уповаем на Тя. Благословен есть Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен есть Владыко, вразуми мя оправданием Твоим. Благословен есть Святый, просвети мя оправданием Твоим. Господи, милость Твоя вовек, дел руку Твою не презри. Тебе подобает хвала, Тебе подобает пение, Тебе слава подобает Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Постимся постом приятным, благоугодным, Господи, истинный пост есть злых отчуждения, воздержания языка, ярости, отложения похоти, отлучения, оглаголания, лжи и клятву преступления, сих оскудения, пост истинный есть и благоприятный. Велия мученик Твоей Христе, сила во гробах, боли лежат, и духи прогоняют, и упразднишься вражию властью, верою троическую, подвигшейся о благочестии, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно, и во веки веков. Аминь. Богородице, предстательство всех молящихся Тобою, дерзаем Тобою, хвалимся, Тебе все упование наше, есть моли, родшегося из Тебе, о непотребных рабех Твоих. Не отпущаешь раба Твоего, Владыко, подану Твоему с миром. Яко видишь-то очи мои спасение Твое, и жизнью готов пред лицем всех людей свет откровения языком, и славу людей Твоих Израиля. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше. Святый, посети и исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и веки веков. Аминь. Отче наш, иже си на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе и на земле.
Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже мы оставляем должником нашим. И не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого. И буду царство и силу и слава во веки. Аминь. Богородица, Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою. Благословена ты, жена, и благословена плод чрева твоего, яко Спаса родила и все души наши. Господи, владыка живота, мой дух правда сил нулем вначале празднословит, и сребролюбие не дашь мне. Дух же смея за мудрое, целомудрое, терпение и любви дары мне, Господи, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, дай взреки мое прегрешение служать брату мою, так как Ты благословен во веки веков. Аминь. Божьей милости буди нам грешным. Божьей милости буди нам грешным. Божьей милости буди нам грешным. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. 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 Боже милости будь нам грешным, создавший нас, Господи, и помилуй нас. Без числа мы совершили, Господи, прости и помилуй нас, грешных. Господи, владыка, живота мой дух, праздно стынули мы начали, празднословие сребра любя не дашь мне. Дух же смиря на мудрое, целомудрое терпение, люби дару мне, Господи, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, дару зрите мне мое согрешение, служать брату мою, так как Ты благословен во веки. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесную, Утешителю души истинной и жизни, сущся и вся, исполняя сокровища благих и жизни, подателю прийди и вселись вны, и очистенные от всякой скверны, и спаси, блажи души наша, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше, святый, посети исцеление мощи нашей имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже на небесах, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небесе и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже мы оставим должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Ибо Твое царство и сила и слава во веки. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Царю нашему Богу. Придите, поклонимся и преподем Христу, Царю нашему Богу. Придите, поклонимся и преподем самому Христу, Цареве и Богу нашему. Поспеши, Боже, избавить меня. Поспеши, Господи, на помощь мне. Да постыдятся и посрамятся ищущие души мои. Да будут обращены назад и преданы по смеянию желающие мне зла. Да будут обращены назад за поношение меня, говорящие мне «хорошо, хорошо». Да возрадуются и возвеселятся о Тебе все ищущие Тебя и любящие спасение Твое. Да говорят непрестанно «Велик Бог, я же беден и нищ. Боже, поспеши ко мне, Ты помощь моя, избавитель мой, Господи, не замедлим». Помощники, покровители, явился мне,
ко спасению он Бог мой, и прославлю его Бог Отца моего, и превознесу его, ибо он торжественно прославился. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. С чего начну я оплакивать деяния злосчастной жизни моей? Какое начало? Христе положу я нынешнему мою сетованию, но ты, как милосердный, даруй мне оставление при грешении. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Несчастная душа, приди с плотью своею, исповедайся Создателю всего, воздержись, наконец, от прежнего безрассудства и принеси Богу слезы с раскаянием. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Подражав первозданному Адаму в преступлении, я сознал, что за грехи мои я обнажен от Бога, лишен Бога, от вечного царства и сладости сего царства. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Увы, несчастная душа, зачем ты уподобилась первой жене Еве? Не с добром ты посмотрела, уязвилась жестоко, прикоснулась к дереву, необдуманно вкусила безрассудной снеди. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Вместо чувственной Евы во мне восстала Ева мысленная, страстный плотский помысел, обольщающий приятным, но вкусу доставляющий всегда горький напиток. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Спаситель Адам достойно был изгнан из Едема, как не сохранивший одной твоей заповеди. Что же должен претерпеть я, всегда отвергающий твои животворные наставления? Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, пресносущная Троица, которой мы поклоняемся в одном существе, сними с меня обременительную тяжесть греха, и по своему милосердию даруй мне умилительные слезы, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Богородица, надежда и помощь всем прославляющим Тебя, сними с меня обременительную тяжесть греха, и как непорочная владычица, прими меня, кающегося. Внемли, небо, я буду возвещать и воспевать Христа, пришедшего во плоти от Девы. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Внемли, небо, я буду возвещать, земля, прислушайся к кающемуся и прославляющему Бога голосу. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Боже, Спаситель мой, воззри на меня милостивым Твоим оком и прими мою пламенную исповедь. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Я один более всех людей согрешил пред Тобою, но, о Спаситель, жалься над Твоим созданием. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Отобразив на себе безобразие моих страстей, я исказил красоту ума сластолюбивыми стремлениями. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Милосердный Господи, меня охватывает ураган зла, но как Петру и мне, Ты простри руку. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Я осквернил одежду моей плоти, Спаситель, изгрязнил то, в чем образ Твой и подобие. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Удовольствиями страстей я омрачил красоту души, и весь ум все совершенно в прах превратил. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Ныне я изорвал мою первую одежду, которую соткал мне Спаситель в начале, и потому лежу нагим. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Я облегся в изорванную одежду, которую соткал для меня змей коварством, и потому стыжусь. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Милосердные слезы блудницы я проливаю, смилуйся надо мною, Спаситель, по Твоему благоснисхождению. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Я взглянул на красоту дерева и прельстился в уме,
и теперь лежу нагим и стыжусь. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Все начала вожди страстей орали, пахали на хребте моем, растягивая вдоль по мне беззаконие свое. Слава Отцу и Сыну, Святому Духу. Воспеваю Тебя единого в трех лицах Бога всех, Отца, Сына и Святаго Духа. И ныне присно и вовеки веков. Аминь. Пречистая Богородица Дева, Ты одна, всеми воспеваемая, усердно моли о нашем спасении. На неподвижном камне заповеди Твоей, Христе, утверди мое помышление. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Некогда, дождив огонь от Господа, Господь попалил землю Содом. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Душа, спасайся, как праведный Лот на горе, и поспешай укрыться в Сигор. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Беги, душа, воспламенение, беги, Содомского пожарища, беги, истребление божественным пламенем. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Христос, Спаситель, согрешил я, один согрешил пред Тобою больше всех, не презирай меня. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Ты добрый пастырь, отыщи меня, Агнца, и не презирай меня, заблудившегося. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Сладчайший Создатель мой Иисус, Спаситель, Тобою я оправдаюсь. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Спаситель, я пред Тобой исповедуюсь, безмерно согрешил я против Тебя, но по Своему милосердию отпусти, прости меня. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. О Троица, Единица Божия, спаси нас от заблуждений, искушений и опасностей. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Радуйся, чрево, вместившее Бога, радуйся, престол Господень, радуйся, Матерь нашей жизни. Следующая часть будет благодарственный канон. Петься. Утверди, Господи, на камне Твоих заповедей поколебавшееся сердце мое, ибо Ты один свят, свят и Господь. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Симого благословения наследовала Ты, благодатная душа, и получила, подобное Фету, обширное владение на земле, отпущение грехов. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Удались, душа моя, от земли Харан, от греха, иди в землю, источающую вечно живое нетление, которую наследовал Авраам. Ты, Боже, даровал мне не меньшее наследие. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Ты слышала, душа моя, как в древности Авраам оставил землю отеческую и сделался странником. Подражай его решимости. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Угостив ангелов по дому Маврийским, патриарх на старости получил как добычу обещанное. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Зная, бедная душа моя, как Исаак принес таинственно в новую жертву всесожжение Господу, подражая его решимости. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Ты слышала, душа моя, что Измаил был издан, как рожденный рабыней? Бодрствуй, смотри, чтобы тебе не потерпеть бы чего-либо подобного за сладострастие. Ты, Боже, доныне хранил меня.
Благодарю Тебя, Господи Боже мой. Преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. Окружен я, Матерь, бурей и сильным волнением согрешений, но Ты сама ныне спаси меня и приведи к пристанищу божественного покаяния. Преподобная Матерь Мария, моли Бога о нас. Усердное моление ныне преподобное принеся, к умилостивленной Твоей молитве, Богородицы, открой для меня божественные входы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Троица несоставная, несозданное, существо безначальное, в троичности лиц воспеваемое, спаси нас с верою поклоняющихся силе Твоей, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Ты, Богородительница, не испытавши мужа, во времени родила сына от отца вне времени, и дивное чудо питая. Давайте, включайте. Включай. Молоком прибыла девою. Включи. Услышал пророка пришествие Твоем, Господи, и устрашился, что Тебе угодно родиться от девы и явиться людям, и сказал, услышала я весть о Тебе, и устрашился, слава силе Твоей, Господи. Благодарю Тебя, Господи Боже мой. Тело мое осквернено, дух грязен, весь я покрыт струпьями, но Ты, Христе, как врач, врачу и то, и другое, моим покаянием, а мой очисти, яви меня чище снега, Спаситель мой. Благодарю Тебя, Господи Боже мой. Твое тело и кровь слова, Ты принес жертву за всех при распятии, тело, чтобы воссоздать меня, кровь, чтобы омыть меня, и дух Ты, Христе, предал, чтобы привести меня к Твоему Отцу. Благодарю Тебя, Господи Боже мой. Посреди земли Ты устроил спасение милосердное, чтобы мы спаслись. Ты добровольно распялся на древе. Эдем затворенный открылся. Тебе поклоняются небесные, земные и все спасенные Тобою народы. Благодарю Тебя, Господи Боже мой. Да будет мне омовением кровь из ребр Твоих и вместе питьем, источившее оставление грехов, чтоб мне и тем, и другим очищаться в слове, помазуясь и напаяясь животворными Твоими словами, как мазью и питьем. Благодарю Тебя, Господи Боже мой. Церковь приобрела себе чашу в живоносном ребре Твоем, из которого проистек нам двойной поток оставления грехов и разумения, Спаситель наш, в образ обоих заветов Ветхого и Нового. Благодарю Тебя, Господи Боже мой. Я был лишен брачного чертога, лишен и брака, и вечери светильник, как без елея, погас. Чертог закрылся во время моего сна, вечеря окончена, а я, связанный по рукам и ногам, как бы извержен вон. Но Ты обновил меня покаянием, и я вновь на поприще с Тобою. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Нераздельным по существу, неслиянным в лицах богословски исповедую Тебя, троичное единое божество, соцарственное, сопрестольное, возглашаю Тебе великую песнь в небесах обителях, троекратно воспеваемую. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. В обоих случаях, сохраняя по естеству девство, рожденный Тобою обновляет законы природы, а девственное чрево рождает, когда хочет Бог, то нарушается порядок природы, ибо Он творит, что хочет. От ночи бодрствующего просвети меня, молю, человеколюбец, путеводи меня в повелениях Твоих и научи меня, Спаситель, исполнять Твою волю. Благодарю Тебя, Господи Боже мой.
загрязнил я несчастный свой ум, но ты омыл меня, владыка, в купели слез моих молю тебя и убери, как снег одежду плоти моей. Благодарю тебя, Господи Боже мой. Упорству я был, как жестокий нравом фараон, владыка, по душе и телу я и Аниамври, и по уму погрязший, но ты помог мне. Благодарю тебя, Господи Боже мой. Когда исследую свои дела, Спаситель, то вижу, что превзошел я грехами всех людей, ибо я грешил с разумным сознанием, а не по неведению. Но я все еще жив и есть надежда. Благодарю тебя, Господи Боже мой. Пощади, Господи, пощади создание Твое, я согрешил, прости мне, ибо только Ты один чист по природе, и никто, кроме Тебя, не чужд нечистоты. Благодарю Тебя, Господи Боже мой. Ради меня, будучи Богом, Ты принял мой образ, Спаситель, и, совершая чудеса, исцелял прокаженных, укреплял расслабленных, остановил кровотечение у кровоточивой прикосновением одежды. Преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. Ты перешла потоки иорданские и приобрела покой безболезненный, оставив плотское удовольствие, от которого избавь и нас твоими молитвами, преподобная. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Тебя, Пресвятая Троица, прославляем за единого Бога. Свят, свят, свят Отец, Сын и Дух, простое существо, единица вечно поклоняемая. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. В Тебе нетленная, не познавшая мужа Матерь Дева, облегся в мой состав сотворивший мир Бог и соединил с собой человеческую природу. От всего сердца моего я воззвал к милосердному Богу, и Он услышал меня из ада преисподнего и воззвал жизнь мою от погибели. Благодарю тебя, Господи Боже мой. Восстань и побеждай плотские страсти, как Иисус Амалика, всегда побеждай и гаванитян обольстительные помыслы. Благодарю тебя, Господи Боже мой. Душа, Бог повелевает, перейди, как некогда ковчег Иордан, текущая по своему существу время, и сделайся обладательницей обещанной земли. Благодарю тебя, Господи Боже мой. Подобно кому, как ты спас Петра, воззвавшего, поспеши, Спаситель, спасти меня, избавь меня от чудовища, простерши свою руку и выведи из глубины греха. Благодарю тебя, Господи Боже мой. Тихое пристанище вижу я в тебе, Владыка, Владыка Христе, поспеши же избавить меня от непроходимых глубин греха и отчаяния. Благодарю тебя, Господи Боже мой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Я Троица несоставная, нераздельная, раздельная в лицах, единица, соединенная по существу, свидетельствует Отец, Сын и Божественный Дух. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Чрево Твое родила нам Бога, принявшего наш образ, Его как Создателя всего мира. Моли, Богородица, чтобы по молитвам Твоим нам оправдаться. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Душа моя, восстань, что ты спишь? Конец приближается, и ты смутишься. Пробудись же, что пощадил тебя Христос Бог, вездесущий и все наполняющий. Третья ступень молитвы – славословие, читается. «Помощники и покровители явился мне ко спасению, он Бог мой, и прославлю его,
Бога Отца моего и превознесу его, ибо он торжественно прославился. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Агнец Божий, взявший грех хими всех, сними с меня тяжкое бремя греховное, и как милосердный даруй мне слезы умиления. Благодарю тебя, Господи Боже мой. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Слушай меня. К тебе припадаю, Иисусе, согрешил я пред тобою, милосердись надо мною, сними с меня тяжкое бремя греховное, и как милосердный даруй мне слезы умиления. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Не входи со мной в суд, взвешивая мои дела, исследуя слова и обличая стремления, но по твоим щедротам презирая мои злодеяния, спаси меня, всесильный. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Время покаяния, к тебе прихожу, моему Создателю, сними с меня тяжкое бремя греховное, и как милосердный даруй мне слезы умиления. Благодарю тебя, Господи Боже мой, слава тебе, Боже наш, слава тебе. Расточив в грехе духовное богатство, я чувств этих добродетелей, но, испытывая голод, взываю источник милости, Господи, спаси меня. Благодарю тебя, Господи Боже мой, слава тебе, Боже наш, слава тебе. Преподобная Мать Мария, моли Бога нас. Покорившись пред божественной заповедями Христа, ты предалась ему, оставив необузданные стремления к удовольствиям, и все добродетели, как одну, исполнила со всем благоговением. Благодарю тебя, Господи Боже мой, слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Пресущественная Троица, которой мы поклоняемся как единому существу, сними с меня тяжелое бремя греховное, и как милосердный даруй мне слезы умиления. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Богородица, надежда и помощь всем воспевающих тебя, сними с меня тяжелое бремя греховное, и как владычица непорочная, прими меня кающегося. Видите, видите, что я Бог, в древности не спаславший манну и источивший воду из камня народу моему в пустыне одним своим всемогуществом. Благодарю тебя, Господи Боже мой, слава тебе, Боже наш, слава тебе. Мужа убил я, сказал Ламех, в язву себе, юношу в рану себе. Взывал он, рыдая, душа моя вострепетала, осквернив тело и помрачив ум. Благодарю, что продлил жизнь мою, Господи, помилуй меня. Боже, помилуй меня. Слава тебе, Боже, на слава тебе. Ты умудрилась, душа, устроить столб и воздвигнуть твердыню своими вожделениями. Но Творец обуздал замыслы твои и поверг на землю твои построения. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. О, как уподобился я древнему убийце Ламеху, убив душу, как мужа, ум, как юношу, и подобно убийце Каину тело мое, как брата с сластолюбивыми стремлениями, но, обратившись к тебе, раскаялась во всем непотребстве, и ты не отвергнул меня. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Слава тебе, Боже, на слава тебе. Yeah.
О, как уподобился я древнему убийце Ламеху, убив душу, как мужа, ум, как юношу, и, подобно убийце Каину, тело мое, как брата, с сластолюбивыми стремлениями, но, обратившись к тебе, раскаялся во всем непотребстве, и ты не отринул меня. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Господи, некогда пролил дождем огонь от Господа, попалив неистовое беззаконие содомлян. Ты же, душа, разожгла огонь гиенский, в котором должна была бы гореть. Но голгофской жертвой Иисуса Христа ты избавлена от вечных мук. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Слава тебе, Боже, на слава тебе. Изранен я, изъязлен, вот стрелы врага, пронзившие душу мою и тело, вот раны, язвы и трупы вопиют об ударах самопроизвольных моих страстей. Ты же перевязал раны мои и доставил в гостиницу церковь твою. Слава тебе, Боже, на слава тебе. Преподобная Мать Мария, моли Бога нас. Утопая в бездне зла, ты простерла, Мария, руки свои к милосердному Богу, и он всячески, ища твоего обращения, человеколюбиво подал, тебе, как Петру, божественную руку. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Безначально несозданной Троице, нераздельная единица, прими меня кающегося, спаси согрешившего. Я твое создание, не презри, но пощади, избавь меня от осуждения в огонь. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пречистая Владычица, Богородительница, надежда, прибегающих к тебе и пристанище для застигнутых бурей, твоими молитвами преклони на милость и ко мне милость его Творца и Сына Твоего. Утверди, Господи, на камне Твоих заповедей поколебавшееся сердце мое, ибо Ты один свят и Господь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Ты знаешь, душа моя, о лестнице с земли до небес, показанной Якову, и ты избрала безопасный восход благочестия. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Подражай священнику Божию, царю одинокому Мелхиседеку, образу жизни Христа среди людей в мире. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Обратись и воздыхай, несчастная душа, прежде нежели кончится торжество жизни, прежде чем Господь затворит дверь брачного чертога. Благодарю тебя, Господи, Боже мой, слава тебе, Боже наш, слава тебе. Не сделайся соляным столпом, душа, обратившись назад, да устрашит тебя пример содомлян, спасайся на гору Всегор. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Не отвергни, Владыка, моления воспевающих тебя, но умилосердись, человеколюбец, и просящим с верою даруй прощения. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Троица несоставная, несозданная, существо безначальное, в трое и в троичности лица спеваемое, спаси нас с верою поклоняющейся силе Твоей, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Ты, Богородительница, не испытавшая мужа, во времени родила сына от отца вне времени, и дивное чудо, питая молоком, прибыла девою.
Когда я взываю, слышь меня, Боже, правды мои, в тесноте ты давал мне простор. Помилуй меня и слышь молитву мою, сыны мужей, доколе слава моя будет поругание, доколе любуете любить суету, искать лжи. Знаете, что Господь отделил для себя святого своего? Господь слышит, когда я призываю его. Гневаясь, не согрешайте, размыслите в сердцах ваших, на ложах ваших, и утишитесь. Принесите жертву правду, уповайте на Господа. Многие говорят, кто покажет нам благо. Яви нам свет лица твоего. Господи, ты исполнил сердце мое весельем с того времени, как у них хлеб и вино умножили. Спокойно ложусь, я и сплю, ибо ты, Господи, един даешь мне жить в безопасности. Господи, не в ярости Твоей обличай меня, и не в гневе Твоем наказывай меня. Помилуй меня, Господи, ибо я немощен, и исцели меня, Господи, ибо кости мои потрясены, и душа моя сильно потрясена. Ты же, Господи, доколе, обратись, Господи, избавь душу мою. Спаси меня ради милости Твоей, ибо в смерти нет памятования Тебе. Во гробе кто будет славить Тебя? Доколе, Господи, будешь забывать меня в конец, доколе будешь скрывать лицо Твое от меня, доколе мне слагать советы душе моей, скорбь в сердце моем день и ночь, доколе врагу моему возноситься надо мною, презри, услышь меня, Господи, Боже мой, просвети очи мои, да не усну я сном смертным. Да не скажет враг мой, я одолел его, да не возрадуются гонители мои, если я поколеблюсь. Я же уповаю на милость Твою, сердце мое возрадуется о спасении Твоем. Воспою Господу о благодетельствовавшем меня. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присно, веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присно, веки веков. Аминь. К Тебе, Господи, возношу душу мою, Боже мой, на Тебя уповаю, да не постыжусь, да не восторжествуют надо мной враги мои, да не постыдятся все надеющиеся на Тебя, да постыдятся беззаконные в туне. Укажи мне, Господи, пути Твои, и научи меня стезям Твоим. Направь меня на истину Твою, и научи меня, ибо Ты Бог спасения моего. На Тебя надеюсь всякий день. Вспомни щедроты Твои, Господи, милости Твои, ибо они от века. Грехов юности моей, преступлений моих не вспоминай. По милости Твоей вспомни меня Ты ради благости Твоей, Господи. Благ и праведен Господь, посему наставляет грешников на путь, направляет кротких к правде, научает кротких путям своим. Все пути Господни, милости истинно, хранящим завет Его, откровение Его, ради имени Твоего, Господи, прости согрешение мое, ибо велико оно, кто есть человек, боящийся Господа, ему укажет он путь, который избрать. Душа его пребудет во благе, и семя его наследует землю. Тайна Господня боящимся его, и завет свой он открывает им. Отче мой всегда Господу, ибо он извлекает из сети ноги мои, призри на меня и помилуй меня, ибо я одинок и угнетен. Скорби сердца моего умножились, выведи меня из бед моих, призри на страдания мои и на изнеможение мои, прости прости все грехи мои. Посмотри на врагов моих, как много их, и какой лютой ненавистью они ненавидят меня. Сохрани душу мою и избавь меня, да не постыжусь, что я на тебя уповаю. Непорочность и правота охраняет меня, ибо я на тебя надеюсь. Избавь, Боже, Израиль от всех скорбей его. На тебя, Господи, уповаю, да не постыжусь вовек. По правде твоей избавь меня, преклони ко мне ухо твое. Поспеши избавить меня, будь мне каменной твердынью, домом прибежища, чтобы спасти меня. Ибо ты каменная гора моя и ограда и моя, ради имени твоего води меня и управляй мною. Выведи меня из сети, которые тайно поставили мне, ибо ты крепость моя, в твою руку предаю дух мой. Ты избавлял меня, Господи, Боже мой, истинный. Ненавижу почитателей суетных идолов, но на Господа уповаю. Буду радоваться и веселиться о милости Твоей, потому что Ты презрел на бедствие мое, узнал горесть души моей и не предал меня в руки врага, поставил ноги мои на пространном месте. Помилуй меня, Господи, ибо тесно мне, иссохло от горести око мое, душа моя и утроба моя. Истощилась печали жизни моя, и лета мои в стенаниях, изнемогла от грехов моих сила моя, и кости мои сохли. От всех врагов моих я сделался поношением, даже у соседей моих.
и страшилищем для знакомых моих. Видящие меня на улице бегут от меня. Я забыт в сердцах, как мертвый, я как сосуд разбитый. Ибо слышу злоречие многих, отсюда ужас, когда они сговариваются против меня, умышляют исторгнуть душу мою. А я на Тебя, Господи, уповаю, я говорю, Ты мой Бог, в Твоей руке дни мои, избавь меня от руки врагов моих и от гонителей моих, яви светлое лицо Твое рабу Твоему, спаси меня милостью Твоею, Господи, да не постыжусь, что я к Тебе взываю, нечестивые же, да посрамятся, да умолкнут в аде, да не имеют уста лживые, которые против праведника говорят злое, с гордостью и презрением, как много у Тебя благ, которые Ты хранишь для боящихся Тебя и которые приготовил уповающим на Тебя пред сынами человеческими. Ты укрываешь их под покровом лица Твоего от мятежей людских, скрываешь их под сенью от пререкания языков. Благословен Господь, что явил мне дивную милость Твою в укрепленном городе. В смятении моем я думал, отвержен я от очей Твоих. Но Ты услышал голос молитвы моей, когда я воззвал к Тебе. Любите Господа, все праведные Его. Господь хранит верных и поступающих надменно воздает с избытком. Мужайтесь, и да укрепляется сердце ваше, все надеющиеся на Господа. Живущий под кровом Всевышнего, под сенью всемогущего покоится, говорит Господу, прибежище мое, защита моя, Бог мой, на которого я уповаю. Он избавит тебя от сети ловца, от гибельной язвы, перьями своими осенит тебя, и под крыльями его будешь безопасен. Щит и ограждение истины его, не убоишься ужасов ночи, стрелы летящие днем, язвы, ходящие во мраке, заразы, пустошающие в полдень, падут подле тебя тысячи и десять тысяч, одесную тебя, но к тебе не приблизится. Только смотреть будешь очами твоими, видеть возмездие нечестивым. Ибо ты сказал, Господь, упование мое, Всевышнего избрал ты прибежищем твоим. Да не приключится тебе зло, и язва не приблизится к жилищу твоему. Ибо ангелом своим заповедует о тебе, охранять тебя на всех путях твоих. На руках понесут тебя, да не приткнешься камень ногой твоею. На спину Василиска наступишь, попирать будешь льва и дракона. За то, что он возлюбил меня, избавлю его, защищу его, потому что он познал имя мое, воззовет ко мне и услышу его, с ним я в скорби, избавлю его и прославлю его, долготу и дней насыщу его, и явлю ему спасение мое. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и веки веков. Аминь! С нами, Бог, разумейте языцы, и покоряйтеся, яко с нами, Бог! Услышите до последних земли! Яко с нами, Бог! Могущие, покоряйтеся, яко с нами Бог. Ащего паки возможит, и паки побеждены будете, яко с нами Бог. И же ащи совет совещеваете, разорит Господь, яко с нами Бог. И слово лежащего возглаголите, не прибудет вас, яко с нами Бог. Страха же вашего не убоимся, ни же смутимся. Яко с нами Бог. Господа же Бога нашего того освятим, и той будет нам страх. Яко с нами Бог. Яче на него надеюсь я буду, будет мне в освящении. Яко с нами Бог. И уповая буду на него, и спасуся им. Яко с нами Бог. Сиас и дети, я же медади Бог. Яко с нами Бог. Люди, ходящие во тьме, видишь, свет вели. Яко с нами Бог. Живущего в стране и тени смертной, свет воссиял навы. Яко с нами Бог. Яко с нами.
Его же начальство бы, яко отроче родися нам, сын и дадеся нам, яко с нами Бог. Его же начальство бы с нарами его, яко с нами Бог. И мира его не есть предела, яко с нами Бог. И нарицается имя его велико совета ангел, яко с нами Бог. Чуден советник, яко с нами Бог. Бог крепок, властитель, начальник мира, яко с нами Бог. Отец будущего века, яко с нами Бог. С нами Бог, разумейте, покоряйтесь, яко с нами Бог. День пришед, благодарю тебя, Господи, вечер прошу, с ночью без греха подашь мне, спаси и спаси меня. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. День пришед, слова словлю тебя, Владыка, вечер прошу, с ночью без соблазна подашь мне, спаси и спаси меня и ныне присно, и во веки веков. Аминь. День пришед, песнословлю тебя, святый. Вечер прошу, с ночью ненавистен подашь мне, спаси. Ненавистен подашь мне, спаси и спаси меня. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Аминь. Слово святителя Иннокентия, архиепископа Херсонского, Таврического, на понедельник первой недели Великого Поста. Между средствами, кои находятся в собственных руках ваших, мы поставили и молитву. Уже по семье, по сему самому, братья, вы можете видеть, что мы не разумеем под нею молитвословий церковных, в коих вы постоянно будете участвовать и без нашего напоминания. Не разумеем мы ваших собственных обыкновенных молитв, коими вы, как добрые христиане, начинаете и оканчиваете каждый день. Молитвы сии, совершаемые всегда, всего менее могут быть опущены ныне. Нет, мы ныне имеем в виду молитву особенную, которая важностью своей превосходит все прочие. И между тем, для многих вовсе неизвестно и потому требует особенного указания. Это молитва покаяния с сердечным прошением о том, чтобы Господь сам дал нам духа покаяния и веры в заслуги нашего Спасителя. Сам произвел в нас нераскаянное отвращение ко греху, освободил навсегда сердце наше от глубины любви к миру и утвердил нас в познании и исполнении заповедей своих. Ибо надобно знать нам, братья, и знать твердо, что без всемогущего содействия благодати Божией грешник, сколько бы ни желал и ни усиливался, никак не может сам по себе оставить навсегда путь греха и сделаться человеком добродетельным. Сколько бы мы ни грешались бросить свои злые навыки, сколько бы ни употребляли средств тому, сколько бы ни каялись, не воздыхали, не начинали изменять своего поведения, доколе сам Господь не разорвет уз нас связующих, мы все останемся рабами греха. Будем только переменять одни худые склонности на другие, грубые на тонкие. Такова участь грешника. По-видимому, странно, почему я не могу перестать грешить, когда мог прежде грешить и не грешить. Но в самом деле так. Выражение этой печальной невозможности исправить себя совершенно, без помощи свыше, можно видеть даже во внешней жизни человека. Каждый, если хочет, может упасть с какой угодно высоты и разбиться в прах, а взойти опять на высоту, упавший и разбившись, не может. Можно отнять у себя в одно мгновение даже жизнь, а возвратить ее себе никто не в силах. Так и грешник. Он посредством греха отнимает жизнь у своего духа, но возвратить его может ему один Бог. Посему-то Святая Церковь при самом начале поприща покаяния начала возглашать вслух наш «Покаяние отверзими двери жизнодавчи», давая знать сим, где нам должно искать своего воскресения от смерти греховной. В настоящие дни покаяния, братья,
Вы должны усвоить себе молитву сию во всей силе, ибо теперь должна решиться вечная судьба ваша. Чтобы разогреть для сей молитвы свое сердце, чтобы произнести ее пред Отцом Небесным с тем воплем крепким, который проходит небеса, для сего, братья, представьте себе с одной стороны совершенную невозможность вам освободиться от зла, вас снедающего собственными силами, а с другой – обетование Спасителя, что все, о чем мы будем молить Отца Небесного во имя Его, будет услышано. Возьмитесь обеими руками за сие благодатное обетование и станьте с ним пред лицом Господа, встаньте и просите перемены своего сердца на лучшее. Просите, не сомневаясь, просите, не делая никаких условий. Просите, как просил бы помощи утопающий сын, увидев на берегу родного отца. Подкрепление своего прошения можете сказать, что вы готовы отказаться от всех прочих земных даров, только бы вам не послан был дар истинного покаяния, что вы согласны претерпеть даже всего самые ощутительные лишения и скорби, согласны на потерю имущества, чести, здоровья, самой жизни временной, только бы возвращено было вам погубленное вами здравие душевное, только бы даровано вам была жизнь вечная. Первее же и паче всего укажите Отцу на заслуги Его, Единородного Сына. Скажите, что вы молитесь и просите во имя Его, от лица Его, в силе Его, что Он вас послал и обещал вам услышание. Если какая молитва, то подобная может потребовать того, чтобы она принесена была во внутренней клети, по затворении всех дверей. Впрочем, она должна быть первой и последней молитвой вашей в храме. Все прочие молитвы должны быть только приготовлением к ней или ее последствием. К ободрению вашему, всем святом деле, мы можем и должны сказать вам, братья, и сказать не от своего лица, не по своему соображению, а от лица Господа и Спасителя нашего, что сия покаянная молитва, коль скоро приносится от сердца и в духе веры, не может быть не услышана. Во всем прочем может быть нам отказано, а в спасении нашем никогда, никогда. Аминь. Аминь. Бесплодное естество херувимское, немощные песни тебя славословят, шестокрылое животное серафими, непрестанными глаз и тебя превозносят. Ангелов же вся, воинство, пресвятыми песнями тебя восхваляют. Прежде во всех, еси сей Отец, с обезначальными имаши твоего Сына, и равночестно носяй Духа жизни, Троице являешься нераздельное, Пресвятая Дева Мати Божия, и еже слово самовицы и слуги, пророк же и мученик всей лицы, яко бессмертно имущий жизнь, о всех молитесь прилежно, яко все есть мы в бедах, да прелести избавшися лукавого, ангельскую вопием песнь, святые, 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 три святые Господи, помилуй и спаси нас. Аминь. Верую во единого Бога со Вседержителя, Творца неба и земли видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного и же от Отца рожденного прежде всех век, света от света Бога, истина от Бога истина, рождена не сотворена, единосущна Отцу им же вся бывша, нас ради человека и нашего ради спасения, шедшего с небес и воплотившегося от Духа Святой и молитвы во человечеся, распятого же за ны при Понтисе Пилате, и страдаша, и погребена, и воскресшего в третий день по Писанию, и во
вошедшего на небеса и сидящего одесную Отца, и паки грядущего со славою судите живым и мертвым, и Божие царствие не будет конца. И в Духа Святого Господа истинного и животворящего, и же от Отца исходящего, и же с Отцем и Сыном с поклоняемо и славимо глаголовшего пророки, воедино святую соборную и апостольскую церковь, исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Пресвятая Владычица Богородица, моли о нас, грешных. Вся небесная сила святых ангелов и архангелов, молите о нас, грешных. Святые Иоанны, пророчие, предтечи, крестители Господа нашего Иисуса Христа, моли о нас, грешных. Святые славные апостолы, пророцы, мученицы, все святые, молите о нас, грешных. Преподобные богоносные отцы наши, пастыри и учители вселенские, молите о нас, грешных. Непобедимая, непостижимая, божественная сила честного животворящего креста, не остави нас, грешных. Боже, очисти нас, грешных. Боже, очисти нас, грешных, и помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше. Святый, посети, исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, веки веков. Аминь. Отче наш, иже и си на небесе, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Ибо Твое Царство и сила и слава во веки. Аминь. Господи, Господи, избавли нас от всяких стрел, летящих во дни, избави нас от всякие вещи во тьме приходящие. Прими жертву вечернюю руку наших воздеяния, сподоби же нас и ночное поприще без порока прийти неискушенных злых. Избави нас от всякого смущения болезни, я же дьявола нам пребывающего, даруй душам нашим умиление и помыслам нашим попечение, ежена страшными праведном Твоем суде испытания, пригвозди страху Твоем плоти нашей, умертви уды наши, сущие на земле, дай сонным безмолвием просветимся зрением судеб Твоих, отыми же от нас всякие мечтания, неподобная похоть вредну, восставишь же нас во время молитвы, утвержденной к вере и приспевающим к заповеди Твоих благоволением и благостью единородного Сына Твоего, с ним же благословенности, с пресвятым благим же творящим Твоим Духом, ныне присно и во веки веков. Аминь. Придите поклонимся Царю нашему Богу, придите поклонимся и преподем Христу Царю нашему Богу, придите поклонимся и преподем самому Христу Царю и Богу нашему. Молитва Манасия, царя иудейского. Господи, Вседержителю Божий, отцев наших Авраама, Исаака, Иакова и семени его праведного, сотворивший небо и землю со всем благолепием их, связавший море словом повеления Твоего, заключивший бездны и запечатавший ее страшным и славным именем Твоим, которого от все боятся и трепещут от лица силы Твоей я, потому что никто не может устоять перед великолепием славы Твоей я, и нестерпим гнев, прещение Твоего на грешников,
но безмерная и неисследимая милость обетования Твоего, ибо Ты, Господь Вышний, благий, долготерпеливый, многомилостивый, кающийся о злобах человеческих. Ты, Господи, по множеству Твоей благости обещал покаяние и отпущение согрешившим Тебе, и множеством щедрот Твоих определил покаяние грешникам во спасение. Итак, Ты, Господи Боже, праведных не положил покаяние праведным Аврааму, Исааку, Иакову, не согрешившим Тебе, но положил покаяние мне, грешнику, потому что я согрешил паче числа песка морского. Многочисленны беззакония мои, Господи, многочисленны беззакония мои, и я недостоин взирать и смотреть на высоту небесную от множества неправд моих. Я согбен многими железными узами, так что не могу поднять головы моей, и нет мне вдохновения, потому что прогневал Тебя и сделал пред Тобою злое, не исполнил воли Твоей, не сохранил повелений Твоих, поставил мерзости и умножил соблазны. И ныне преклоняю колено сердце моего, умоляя Тебя о благости. Согрешил я, Господи, согрешил, и беззаконие мои я знаю, но прошу, молясь Тебе, отпусти мне, Господи, отпусти мне, и не погуби меня с беззакониями моими, и не осуди меня в преисподнюю. Ибо Ты Бог, Бог кающихся, и на мне явись всю благость Твою, спасши меня недостойного по великой милости Твоей, и буду прославлять Тебя во все дни жизни моей, потому что Тебя славят все силы небесные, и Твоя слава во веки веков. Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше. Святый, посети и исцели немощи наше имени Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе и на земле. Хлеб наш насущный дай нам днесь, и остави нам долги наши, яко же мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Ибо Твое Царствие, сила и слава во веки. Аминь. Аминь. Господи, сил с нами буди, и многобо разве Тебе, помощника в скорбях неимомы. Господи, сил помилуй нас. Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утверждение силы Его. Господи, сил с нами буди, и многобо разве Тебе, помощника в скорбях неимомы. Господи, сил помилуй нас. Хвалите Его на силах Его, хвалите Его по множеству величествия Его. Господи, сил с нами буди, и многобо разве Тебе, помощника в скорбях неимомы. Господи, сил помилуй нас. Хвалите Его во гласе трубне, хвалите Его во псалтире и гуслях. Господи, сил с нами буди, и многобо разве Тебе, помощника в скорбях неимомы. Господи, сил помилуй нас. Хвалите Его в тимпане и лице, хвалите Его во струнах и органе. Господи, сил с нами буди, и многого разве Тебе, помощника в скорбях неимомы. Господи, сил помилуй нас. Хвалите Его в кимвале доброгласных,
хвалите его в кимвалях восклицания. Всякое дыхание дохвалит Господа. Господи, сил с нами буди, и много бо разве тебе помощников в скорбях неимомы. Господи, сил помилуй нас. Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утверждении силы Его. Господи, сил с нами буди, и много бо разве тебе помощника в скорбях неимомы. Господи, сил помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, и же на всякое время, на всякий час, на небеси и на земле, поклоняемый и славимый Христе Божий, долготерпеливый, многомилостивый, многоблагоутробный, и же праведливый и грешный, милый, и же всязовый ко спасению обещаний рабу будущих благ. Сам, Господи, прими наши в части и молитвы, и исправи жизнь нашу к заповедям Твоим, души наши освети, телеса очисти, помышления исправи, мысли очисти, избави нас от всяких скорби, зол и болезней. Огради нас святыми Твоими ангелы, да ополчением их соблюдаем и наставляем, достигнем соединения веры и в разум неприступной Твоей славы, яко благословенности во веки веков. Аминь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно, и во веки веков. Аминь. Честнейшую херувим и славнейшую без сравнения, Серафим, без искления Бога, Слово Родчую, сущую Богородицу Тя величаем. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Господи, Владыка живота моего, Дух праздности, уныния. Господи, Владыка живота моего, Дух праздности, уныния, любоначалия, празднословия, сребролюбия, не дай мне. Дух же смиренно мудрый, терпение, любви, даруй мне работу твоему. Ей, Господи, Царю, дай мне зреть и моим прегрешением, и осуждать и брата моего, и ты благословен вовеки. Аминь. Боже, милости будет нам грешным. Создавай нас, Господи, помилуй нас. Вещества мы согрешили, Господи, прости и помилуй нас, грешных. Боже, очисти нас, грешных. Боже, очисти нас, грешных, и помилуй нас. Боже, очисти нас грешных и помилуй нас. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Боже, милости буди нам грешным. Создай нас, Господи, помилуй нас. Вещи славы совершили, Господи, прости и помилуй нас грешных. Господи, и Владыка, живота мой дух, разности умной любви, начале празднословия, сребра любви, не дашь мне дух же смиренно мудрое, целое мудрое терпение любви, даруй мне, Господи, работу ему. Ей, Господи, Царю, дары зрите мое согрешение, служать и брата мою, так как ты благословен во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, не скверняя, не блазная, не тленная, пречистая, чистая Дева, Богоневеста, Владычица, я же Бога Слово человеком, преславным Твоим Рождеством, соединившая и отринувшая естество рода нашего, небесным совокупшим. Я же ненадежных единица и надежда, и боримых помощь, готовое заступление к Тебе притекающих, и всех христиан прибежище, не гнушайся меня грешного, скверного, скверными помыслами и словесы, деяниями всего себя непотребно, сотворшего и разуму лестью сластей жития раба бывша, но яко человеколюбивого Бога Матерь, человеколюбнее, умилосердие себя мне грешним и блудним, и прими меня, еже от скверных устен, приносимое тебе моление и твоего сына, и нашего владыку и Господа, Матерь мне твое дерзновение употребляющий моли. Да отверзи ты мне, человеколюбивая утробы своей благости, и презрев мое бесчисленное прегрешение, обратит меня к покаянию и своих заповедей делателя, искусно явит меня и предстанет мне, присно яко
милостивая и милосердная, и боголюбивая, в настоящее оба житие теплая предстательница и помощница сопротивных нашествия, отгнающая и ко спасению наставляющая меня, и во время исхода моего окаянную мою душу соблюдающая, и темные зраки лукавых бесов далече от меня отгоняющий, страшный же день суда вечная мя избавляющий муки, и неизреченной славой Твоего Сына и Бога нашего наследника, мя наказующий, ю же и да улучу, владычица моя, Пресвятая Богородица, Твоими ходатайствами и заступлением, благодатью человека любимым, любим единородного Сына Твоего, Господа Бога и Спасителя нашего Иисуса Христа. Ему же подобает всякая слава, честь и поклонение с обезначальным Его Отцом и Пресвятым Благим, Животворящим Его Духом, ныне присно и во веки веков. Аминь. И дашь нам, Владыка, на сон грядущий покой тела и души, и сохрани нас от мрачного сна греховного и от всякого темного ночного сладострастия, укроти стремление страсти, угаси рожение стрелы лукавого. Я же наны льстиво движимое плоти нашей восстание утоли, и всякое земное вещественное нашему дрованию успи, и даруй нам, Боже, бодр ум, целомудр, помысл сердца трезвенщая, сон легок, всякое сатанино мечтание изметен, восстай же нас во время молитвы утвержденно в заповедях Твоих и память судеб Твоих в себе твердую имуща, всеночное славословие нам даруй. Вы же пейте и благословите, и славословите пречестное великолепое имя Твое Отца, Сына и Святаго Духа, ныне присно и во веки веков. Аминь. Преславная Преснодева, Мать Христа Бога, принеси нашу молитву Сыну Твоему Богу нашему, да спасет Твою души наша. Упование мой Отец, прибежище мой Сын, покров мой Дух Святый, Троица Святая, слава Тебе, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Благослови, спаси, Господи, и помилуй всех предстоящих пред Тобой, молящихся Тебе в Церкви Твоей Святой Православной. Спаси и помилуй весь притч церковный и мирян, митрополита Илариона, епископа Евтихия, протоиерея Акима, батюшку нашего, всех искренних духовных пастырей, молящихся Тебе и трудящихся. Спаси и помилуй мирян, братьев, сестер и общин наших, и далеко находящихся, верных Тебе всех. Собери, Господи, тех, кто еще не собран, от родных наших, близких нам людей, знакомых, которые еще не смогли прийти к Тебе. Даруй, Господи, им благословение такое, быть верными Тебе. И вместе с нами прославить пречестное имя Твое Отца, Сына и Святого Духа, теперь, всегда и во веки веков. Аминь. Аминь. Благодарим Тебя, Господи, что влюдешь Ты за нашими болящими. Благослови, Господи, их, даруй им исцеление, избавление и скорое исцеление батюшке Акиму, Игнатию, Сергию, Николаю, Виктору, Анне, Александре, Александре, Валентине, Валентине, Надежде, Надежде, Неаниле, Неаниле, Валентине, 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 Марии, Раисе, Отроковице, Нафи и Нестору Отроку, Анастасии, Галине, Людмиле, Надежде, Ольге, Ольге, Любови, Ливия Траковицы, Татьяне, Лидии, Маргарите и всем, Господи, кого мы не перечислили, пошли скорое исцеление, облегчение, избавление. Слава Тебе за все, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Аминь. Путешествующих, Господи, соблюди милости Твоей, пошли ангелов-хранителей Твоих. И даруй, Господи, нам пройти это поприще поста, как подобает истина, верным Твоим ученикам. Слава Тебе за все, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Боже, милости будь нам грешным. Создавший нас, Господи, помилуй нас. Без числа мы совершили, Господи. Прости и помилуй нас грешным. Первый день покаянного канона окончен. Завтра с 6 часов и в последующие дни до четверга. Вторник, среду и четверг будет с 6 часов вечера. Для тех, кто трудится, можете припоздать, как Бог даст.